какой-то нагрузкой для себя. В целом я хочу сказать, что отношение к региональным ландшафтным паркам, оно, конечно, должно измениться. Общество должно немножко по-другому на это посмотреть. В чем здесь нюанс? Региональный ландшафтный парк ⁇ это учреждение природно-заповедного фонда. И в этом учреждении есть зоны охраняемые, куда ограничен или вообще запрещен доступ людей. И есть зоны так называемой регулируемой рекреации. Наши люди еще не совсем готовы к вот такому пониманию парка, что это заповедник по сути. И мы столкнулись с вот такой ситуацией на примере нашего регионального ландшафтного парка Клебанбык. Конечно, изначально, когда парк был создан, мы старались для того, чтобы организовать взаимодействие с местными громадами, как можно меньше ограничивать людей в доступе к парку. Но так не может продолжаться постоянно, потому что парк это все-таки заповедная территория, и мы обязаны, создав такое учреждение у себя, мы обязаны ее охранять. И вот мы начали, ну скажем, отвели там охраняемую территорию, ограничили туда доступ. Это, конечно же, вызвало у людей негативнейшую реакцию, потому что вплоть до, скажем, проявления открытого проявления недовольства нам пришлось и выехать туда, и общаться с громадой, и объяснять это. Конечно, вот эта работа по разъяснению местным общинам сути вот этой вот сути заповедного дела она еще по сути дела нам предстоит эту работу выполнить. Я хочу сказать, что основная задача заповедного дела это охрана территорий, достаточных для устойчивого воспроизводства экосистемы. Ну, нещодавно стало відомо, що територію регіонального парку Меотида було обнесено колючим дротом заради ж безпеки птахів. Скажіть, що змусило керівництво парку вдатися до таких рішучих дій? Я можу сказати. Є для срівняння, як вже Олександр Олексійович сказав по вопросу екологічного виховання населення в хорошому сенсі цього слова. Є у нас відділення українського степного заповідника камені могили. Находится в Аладарском районе на границе с Запорожской областью 280 гектаров. Эта территория не ограждена проволокой колючей. Но этой территории в прошлом году, исполни, в этом прошлом году исполнилось 85 лет. Поэтому никто из местного населения не пойдет, скажем так, прямо через заповедную территорию куда-то, туда не заедет машина. Потому что за 85 лет люди привыкли, люди поняли, что эта территория не для свободного посещения закрыта. Аналогично здесь. К сожалению, это вынужденная превентивная мера. То есть стрелка кривой косы – это узкая песчаная полоса, которая уходит на несколько километров в море. И, собственно говоря, только именно песчаный участок, проход, был закрыт колючей проволокой. С одной стороны, для того, чтобы туда свободно не ходили, ну, скажем, вредные хищные животные, бродячие собаки, лисы, и енотовидные собаки, поскольку они уничтожают колониальных птиц. То есть там расположены колонии птиц до 60 тысяч пар. Только крачка пестроноса, там черноголовые хохотун, пеликаны, то есть уникальные поселения. С другой стороны, достаточно в жаркий день, чтобы человек находился в колонии там, полчаса, для того, чтобы вся колония погибла. То есть все выгорает на солнце мгновенно, за полчаса. Человек зашел из любопытства, постоял, посмотрел, птицы поднялись, они боятся, фактор беспокойства, в это время все гибнет. Более того, если человек уходит, первыми на колонию садятся, скажем, серебристые чайки. Крупная птица. Это птица агрессивный хищник. И первым делом она начинает клевать чужие яйца, колонии, птенцов уничтожать. К чему это привело? Это привело к тому, что вот пример кудрявый пеликан вид, который загнездился на Кривой Косе впервые за сто лет. Просто более ранних сведений мы не знаем. Но за сто лет впервые ближайшее поселение находится в Дунайском биосферном заповеднике на границе с Румынией или озеро Манеч в Ростовской области. Вот занеделась уникальная. В связи с этим э, миотида, как э, э, эксперимент, организовали круглосуточный пост у себя. То есть круглосуточная охрана. Там охранники с собакой ходят именно в период гнездования вот этих птиц. То есть максимально их охраняют. Но, к сожалению, эта проволока не спасла. Люди с моря на лодках подплывают, смотрят, браконьеры в том числе. Колония два года с 2009 года гнездилась, наращивала численность. В прошлом году, к сожалению, колония была вся разрушена уничтожена. В этом году, вот буквально последние сведения, гнездилось порядка, там находилось около 50 птиц, было две колонии. К сожалению, в этом году они опять все погибли. То есть пеликан, птица достаточно осторожная, очень крупная. Малейшее беспокойство, она взлетает, рядом находящиеся птицы уничтожают колонию. В результате, вот для чего поставили такую проволоку. И нужно учесть, что природно-заповедный фонд области составляет сегодня всего 3,5% от всей территории. Поэтому нет ничего удивительного, если какие-то участки будут ну, ограничены для посещения. Вплоть до того, что закрыты проволокой. Это практикуется не только у нас, это практикуется в зарубежных странах. Поэтому вот такая вынужденная мера. Ну, пройдет, может быть, 85 лет, и люди поймут, что туда ходить, по крайней мере, весной, летом, когда гнездятся птицы, не надо. Скажіть, будь ласка, чи достатньо в Донецькій області розвинене екологічне виховання та екологічна освіта у школах, у вищих навчальних закладах? Чи школярі та студенти є частими відвідувачами регіональних наших парків? Я хочу сказати, що, безусловно, і ученики школ і студенти вони посещають наші регіональні ландшафтні парки. і... И... Есть у нас многочисленные примеры, вплоть до того, что специалисты региональных ландшафтных парков проводят специальные уроки в школах, и была у нас вот такая инициатива. Я думаю, что мы эту инициативу воплотим все-таки в жизнь: это заключить с местными, с местными органами исполнительной, органами местного самоуправления, территории, рядом с которыми находятся региональные ландшафтные парки, договора о вот таком экологическом воспитании, которое будут осуществлять специалисты региональных ландшафтных парков в школах. Но сейчас это тоже есть у нас. Поэтому мы в прошлом году, по сути дела, выполнили реорганизацию в парках и в каждом парке создали отдел рекреации, в котором есть специалист по, собственно говоря, вот такой воспитательной работе, по экологическому воспитанию. Я думаю, что когда мы будем рассматривать результаты выполнения нашей региональной программы, мы обязательно коснемся вот этого вопроса, связанного с экологическим воспитанием. И депутаты областного совета этот вопрос рассмотрят, тогда все парки доложат по этому вопросу, какие достигнуты результаты. Кроме того, у нас вот сейчас еще, я хочу обратить внимание, появилась такая новая форма, мы в этом году ее опробовали, я считаю, что она оказалась довольно успешной. То есть мы организуем выезды в региональные ландшафтные парки представителей искусства. То есть мы организовали пленеры молодых художников. Первый пленер у нас прошел в региональном ландшафтном парке «Зуевский». Затем это был Донецкий кряж. И вот последний пленер, прошел у нас в региональном ландшафтном парке Клебанбек. Я думаю, в следующем году мы эту практику продолжим, и она принесет свои, я думаю, хорошие плоды. А какие отгулки были про такие заходы? Только положительные. Угу. Мало того, мы даже вот на проходившем в Донецке инвестиционном саммите мы организовали демонстрацию работы этих молодых художников которые непосредственно рисовали, вот с натуры рисовали красоты Донецкой области. Uh -huh. uh, скажите, а какие еще, возможно, заходы плануются щодо популяризации нашей природоохранной территории Донеччины? Планируется участие парков в выставках возможных, то есть каких-то мероприятиях, связанных там с экспозициями своих Экологического туристического потенциала, рекреационного потенциала, достижения природоохранной тематики. Ну, выпуск книг кроме того, на уровне области, планируется выпускать книги. У нас есть уже выпуски: Донбасс заповедный хорошая книга, которая переиздавалась и получила только положительные отголоски. Красная книга Донецкой области, которая также касается объектов, которые находятся на территории парков, растений в частности. В следующем году планируется издать каталог природно-заповедных территорий. То есть вот таким образом максимально популяризовать вопросы, связанные с охраной природы. То есть за счет... Вы знаете, я хочу добавить, что парк – это учреждение, которое популяризирует само себя. Оно не нуждается в каких-то дополнительных рекламных мероприятиях, поскольку люди тянутся к природе и нужно просто дать им такую возможность эту природу наблюдать. Я считаю, что вот те мероприятия, которые мы предусмотрели в нашей региональной программе, они наилучшим образом смогут популяризировать наши парки. Что я имею в виду? Строительство дорог и визит-центров. Дороги нужны для того, чтобы люди могли добраться до парка комфортно. Визит-центры нужны для того, чтобы эти люди могли где-то остановиться и получить необходимую информацию о парке и о той э, заповедной территории, э, об охраняемых видах животных, растений, которые в этом парке находятся. Поэтому я вот думаю, если мы эту программу реализуем, то, по сути дела, мож... это, это уже само по себе гарантирует нам повышение посещаемости парков многократно. Скажите, а вот обычная людина может, например, себе, где она может взять такую брошюрку про каждый из оригинальных парков? Это где-то можно взять, раздается? Практически все экскурсии, которые организуются в парке, Вони супровождаються видачі вот такої печатної продукції. Кроме того, парки участвують в виставках, і на цих виставках все це роздається, і ще посіщають, як я вже сказав, школи, і теж ми передаємо вот таку печатну продукцію. Добре, дякую. Скажіть, а який ви б порадили відвідати регіональний парк, наприклад, зараз в осінню пору року? Що це за парк може бути? Тут, который находится рядом. Потому что каждый парк он, собственно говоря, несет своеобразие определенное экологическое. Скажем, парк Лебанбык это ландшафты в первую очередь, то есть зрительно, эффект зрительный. То есть, увидеть, походить, посмотреть там красивые ландшафты. Есть смотровая площадка, специально сделана. Парк Краматорский опять же, ландшафты. Там есть зона визит-центра, где находится небольшое озеро, там лебеди. То есть, можно пройти по экскурсии. Парк Славянский курорт характерен тем, что там находятся уникальные реликтовые соленые озера. Озеро Репное, озеро Срепное, которое вошло в состав, в состав, парка. Они сами по себе уникальны. А кроме того, они еще и это больнологический курорт. Парк Донецкий Кряж, уже говорил в начале Александр Алексеевич, это замечательные ландшафты, целинная степь которая характеризует именно Донецкий кряж, природный регион Донецкий кряж, поэтому и парк так называется, Донецкий кряж. Ну, миотида, естественно, конечно, лучше всего посещать миотиду весной-осенью, когда там масса птиц, колонии, все это можно увидеть, когда цветет растительность естественная, природная. Хотя осенью там проходит пролет, и тоже в определенные сезоны можно увидеть перелетных птиц, понаблюдать. Тем более в миотиде есть специальная вышка наблюдательная, куда можно подняться и понаблюдать все вокруг. То есть если у вас есть время, возможность, вы можете посетить парк, который находится рядом с вами, рядом там с местом, где вы живете. Если у вас больше времени и возможности, вы можете поехать в любой парк. А власти. у вас есть улюбленный парк, улюбленное место для отдыха из с родиной, например? Ну, я хочу сказать, что э, мы с семьей отдыхали в региональном ландшафтном парке Клибанбык. Я считаю, что он на сегодняшний день наиболее приспособлен приспособлен для такого вот семейного отдыха. Хотя и другие парки, я думаю, мы со временем, и, то есть во всех парках сделаем, ну, скажем так, места комфортного отдыха для семей. Что касается регионального парка Миотида, то там помимо, скажем, отдыха, чисто семейного могут быть организованы различные там научные конференции, поскольку там есть все для этого необходимое, и даже есть в, теплую, в теплое время там можно даже и переночевать. Есть, есть специально предусмотренные места для ночевки прямо непосредственно на территории парка. Я дякую вам за цікаву розмову і за те, що завітали до нас у студію. А вам, шановні телеглядачі, хочу сказати, що регіональні ландшафтні парки відображують своєрідність природи Донецької області, тому охорона заповідних територій та об'єктів є беззаперечно одним з головних завдань для Донеччини. А ми в свою чергу будемо вас і в подальшому знайомити з історичним, культурним та природним багатством Донецької області. Дивіться телепрограму Мій рідний край кожного вівторка о 18.30. пізнавайте разом з нами Донеччину. На все добре, побачимось.